Всем привет, ребята! Исаака на HD, и давайте-ка поиграем тоже очень интересную игру, очень интересную головоломку «Разбуди слона». Это такая игра, которая тоже вот Alma Games, да. И можем, кстати, так, да, конечно, подумать над этим. Давайте-ка мы попробуем поиграть. Все, мы разбудили. Понятно. Выбираем. Все, давай-ка. Вот. Так, чтобы слон упал туда, куда нужно. Да, кстати, зачем, монеты-то? Апельсин какой-то. Вот так. Готово. Все. Так. Корова. Корова! Зачем? Правда, зачем? Да? Да, это тоже, кстати, как игра вот эта. Ну да, знаете вот эту игру. Monsterland. Да, похоже, да? И жирафы, и эти пингвины. Понятно. Так. Ну тут надо по-серьезному. Понятно. Так. Ой, зебра как лошадь, ржет, а. Мы получили награду. Первые шаги. Ой, хватит. А что такое вообще? Интересно. Понял. Я понял, что такое. Когда... Вот, смотрите, да. Когда он крутится вот так, то вот он, да. Все, готово. Так. Что делаем? Понял. Так. И упала. Давай, пингвин, разбуди его. О, молодец, да. Молодец. Так. Так, вроде правильно. Да, правильно. Понятно. Все ясненько. Так, где делаем? Понял, смотрите. Еле-еле, но апельсин мы не достали. Понятно. Так, и что мы тут делаем тоже? Все, готово. Классно. Клевер. Давайте-ка мы повращаем барабан. 10 тысяч выпало. Так, что? Опять 15 тысяч. Ну что ж такое, Давайте-ка мы еще повращаем барабан. Да что ж такое? Так. Сейчас такое опять монеты. Я так и знал. Понятно. Сейчас опять монеты, да? Нет, 2 клевера. Неужели мы так и застрянем? Нет, давайте-ка уже продолжать играть уже. Разблокированные ежедневные головоломки, играя каждый день новые головоломки. Хорошо? Я бы как-нибудь попробовал. Давай. Оп! Зря ты их разбудила. Это правда, зачем? Пусть он поспал бы, да, немножко. И что делаем? Как цепная реакция, представляете, как цепная реакция. Вот так как домино вы играете же, ведь оно же все так же падает, и это точно так же будет слона как будто. Да, понятно. Это как цепная реакция, правда. Все так падает, все так это... Да. Звуки такие. Так, и чё? Все, что ли?
Так, давайте-ка продолжать уже играть. Так, чё? Наверное, вот так, да? А, не, неправильно, смотрите. Наверное, вот так, смотрите, мы этого зебру оставляем. И вот так. Все, готово. Да, сможете скачать эту игру. Была это очень классно было. Так, что делаем? И как это так получилось? Понятно. Я опять слон упал. Интересно, зачем это, правда? Да это было очень просто, представляете? Было очень просто. Можно точно так же делать, но... Да. Так, давай. Да, это тоже очень просто сейчас что-то. Давай. Все, разбудили. Так. Ага, тут тоже смотрите, как тут надо делать. Давай! Прикольно. Ой, смешно-то как. Смешная игра, представляете? Так, спасибо. Так. Да, вообще никакие награды нам не нужны, конечно. А, она сама. Понятно. Мы, как всегда, с 3 звездочками сейчас. Но это очень круто. А, смотрите, тут надо, если так это, ну да. А нет, мы не зря. Так апельсин мы, правда, не поймали. Ладно, ничего страшного. А все, что ли? А, вот, смотрите. Вот даже пираты, викинги, Трансильвия какая-то. Трансильвания. Это как Хэллоуин. Вот, Дикий Запад. Давайте-ка поиграем. Тут, кстати, животные переодетые в какие-то ковбоев похожи. И на каких-то тут этих, ну да, понимаете, таких индейцев каких-то. Да. И каких-то самых лучших ковбоев в мире. А этот какой-то бандит какой-то слон. Ну да. Так. Жирафы такие. Спасибо, лучше не надо, потому что долгая будет реклама. Понимаю. Не получилось. Так, и чё? А, вот как получилось. Надо в эту квадратную форму надо было его вот так. Понял? Так, и что делаем? А, понял. Сейчас с поросенкой сейчас так. Давай. Зебра. Зебра. Так. Так, и чё? А, понял. Так, мы еще поймали этот киви. Киви, кстати. Киви. Да, вы уже знаете, думаю. Так, ну это очень просто. Для первоклассников. Так, клевер лучше не надо. Так. Так, и что делаем? Да. Понятно. Вы получили награду поросенок. И чё? Так. Понятно. Все понятно. Конечно, мы хотели еще покрутить там. Ну да, понимаете. Ну, давайте-ка мы на это уже закончим. Ну ладно, всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, не забывайте
скачать эту игру. Вообще было очень интересно, так что всем пока, ну и до новых встреч.